Привет. Угу, угу. А, слушай, я знаю, ты же блогер украинский. Не а, я, да, я тебя, я тебя иногда смотрю, ну, когда ты попадаешься. Ну, угу. а, я уважаю а, тебя, потому что ты очень хорошо разбираешься в истории, несмотря на молодой возраст грамотно разговариваешь, но ну, мне нравится смотреть твои, твои ролики. Угу. И не будет даже никакого но. Ну, Единственное, ты иногда пере... Э, ну, когда ты разговариваешь с кем-то, э, ты очень много даешь информации. Не все могут столько переварить. А. Ну, реально просто тяжело. Особенно людям, ну, малообразованным, понимаешь, ты даешь такой объем. Я даю больше, чем либо кто-либо может принять, для того, чтобы эти люди хотя бы минимум запомнили. Не нужно все запоминать, хотя бы вот какую-то базу там. А то остальное, то для эффекта. И все. Если кто-то запомнит все, то вообще прекрасно. А зачем давать меньше, как думаете? Ну, просто, ну, ты же понимаешь, ты разговариваешь э, с той половиной, которая тебя не хочет слышать. М -м -м, ну да, ну как бы это все же показывается для тех, кто хочет слышать. Ну, я надеюсь, что даже не то, чтобы эти люди запомнили, пусть хотя бы задумаются, это уже будет огромный плюс. Именно для этого я и снимаю ролики, абсолютно. Абсолютно. Ну, кстати, я удивлен, я думал, вы что-то скажете, но там что-то, так дальше, у вас что-то. Понимаю, аккуратная такая позиция. Единственное, что, знаешь, я люблю... Ну, не то, что я люблю, очень хотелось, чтобы ты... Я, конечно, не все твои ролики смотрел, буду честно говорить, откровенно. Хочется, чтобы ты попал, попал на какого-то грамотного россиянина, грамотного, угу. исторически подкованного, чтобы вот на хорошем уровне посмотреть ваш батл. На уровне, понимаешь? Не с кем попало, там, с полупьяным каким-то товарищам, а действительно серьезный разговор. Мне бы очень интересно было послушать э, такой разговор. Может быть, он у тебя есть? Я пороюсь у тебя на канале. Пишу. Ну, был недавно у меня студент МГУ, как он представился. Но там было не больше, чем у тех же э, чуваков. Ну, чуть-чуть больше, но не прям тут. А так я уже полтора года сижу, у меня там ну, в общей сути, наверное, свыше двух, двух тысяч диалогов, с которых э, я опубликовал меньше половины. Потому что, ну, как бы, то, что адеква, самое адекватное. Но, как бы, никого такого не встретил, чтобы действительно, вот, там, ну, не знаю, действительно было заметно его образование. Поэтому, ну, как бы... Да, ты, ты знаешь, просто есть, есть, я смотрю, российских блогеров, есть очень мощные блогеры российские. Не знаю, как вот с исторической точки зрения, но они только вот на раз-два могут положить на лопатки, ну, об, обычного человека. То есть вот интересно посмотреть Например? было, бы, допустим, с тобой. Ну, я, я сейчас не готов тебе сказать. Я не настолько углублен в рулетку, но иногда я смотрю и хотел... Да, и есть такие, которые ну, умеют. У меня был Бабичев, который угу. как бы улетел к монахам за секунду, там 26 минут или сколько просто. Просто я, тоже я смотрел этот ролик, да. Есть этот сила в баихне. Вот этот два ролика тоже улетел. Есть два ролика Ниданского тоже улетел. Вообще на банальном он прицепился, просто там какой-то ну, просто детский, детский этот. Хотя они все себя там считают чуть ли не пупами мира и тот же недонской историком каким-то себя считает. Но пропагандистские бред не больше. Вот кто там нет? Я не знаю. Я уже многих блогеров не перешел. Я не знаю даже кого я не перешел. Кто хотя бы ну, смотри, хоть какое-то сопротивление делал. Да, но, ну, смотри, Бабичев, даже при том, что его очень много смотрят, ну все-таки он не историк, согласись. Он может поговорить, но он плавает во многих как бы, вопросах. Я знаю, ты что ты вот, <свят> Да. А у тебя вот эта вот, э, ну, любовь, у тебя реально любовь, и ты, э, ты не то что профессионально, я чувствую, что ты очень этим интересуешься, ты очень хочешь это вот знать, всю историческую линию. Это у тебя как вот со школы пошло ты на чем-то заинтересовался, вот, если не секрет, можешь сказать, откуда у тебя такая тяга к истории? Очень же немногие любят, молодые, молодые парни, девушки не очень любят историю, как бы, в принципе, в целом. Ну, видел, очень, откуда все, такая у тебя тяга? все очень просто. Тем, чем я пытаюсь завлечь большую аудиторию, в начале я пробовал, Этим, когда, когда показывал монеты, там серебники, златники, вот это то, что первое я увидел, что меня завлекло. А так у меня в, в, в роду, наверное, пять поколений учителей, и только mm -hmm. последний э, мой дед, которого я не видел никогда, э, он был историком, учителем истории и э, немецкого языка. Не знаю, откуда. Возможно, вот так как-то. Ну, типа. наверное, наверное, да. О -о -о, Слушай, по этому, да. А, ну, э, а ты, э, ты, ты перед тем, чтобы тут сидеть, э, как вот ты ведешь диалоги, у тебя большой объем знаний, ну, реально большой. Причем ты на память очень много помнишь по датам. Э, ну, это, это видно, это очевидно. Ты это со школы, ну, это надо читать, это надо узнавать. Когда ты начал вот углу углубля углубляться в историю? Когда ну, полно, полномасштабное вторжение началось. Да ладно. Да. А что? Я же работаю четко по тому, что мне что начали вкидывать. Я вообще до, до 22 года, я, конечно, с 2014 года понятно, что даже с 13 -го там уже сразу, как только Майдан начался, я сразу поддерживал Майдан. Хотя мне было там, буквально, ну, я еще был мал, скажем, в школе. Сложно было что-то действительно, но я точно знал, что э, Украина это Европа, Янукович полная жопа. Вот, это у меня был статус такой Вконтакте, я помню даже. Вот, но э, так что на школьном уровне что-то там был каким-то вундером, ну, конечно, ЗНО я сдал на 12 первую часть но как бы чтобы что-то такое нет чтобы какие-то комментарии я уже читал хотя они начинали с 14 -го года вот эти там про, тоже по истории много всяких что окраины всякие и так дальше нет потому что у меня был, было трех, как бы поступить проблемы да такие как бы поступить как бы на работу пойти где-то подрабатывал и так дальше вот когда полномасштабное началось вот тогда я кинул все ну как бы я уже закончил университет вот я кинул все и просто пошел работать четко потому, что ну, почему вообще атакуют нас. Ну а потом и сам начал атаковать и все. Ну то есть ты хочешь сказать, что ты за два года вот так вот подковался? Ну я начал записывать рулетку с осени 22 года, так что скорее за полтора. Ну удивительно. Честно говоря, я думал, что ты просто, ну, не вундеркинг, но ты действительно там со школы, такое вот все вот в истории. Не. Ну, блин, за полтора года. Ну, у меня же тут... два, у меня два высших образования, и первые четыре года бакалавра я заканчивал, это биологический факультет, не исторический. Исторический я потом, я просто с самого начала хотел на исторический пойти, но мне не получилось на бюджет попасть, а платить очень много было. Поэтому я решил, в принципе, биология мне нравилась. Но потом я все-таки решил, потому что мне больше всего нравится, и пошел на магистра дальше на исторический, то есть, чтобы я там постоянно этим занимался, не сказать. Слушай, ну это самое. Удачи тебе, да, удачи тебе, все хорошего. Ну, спасибо вам тоже за отзыв. Да. Давайте. Интересно, видите, как интересненько. Ух ты, Морозенко. Угу. Це дійсно якась удача в мене, що я попав на Морозенка. Ну, вибачай, що я тобі зриваю ефір. Нічого, мені не зривайте. У мене ж немає цих стрімів, Я просто записую і все. добре. Ви мене знаєте, звідки? Ну, я дивився твої відео декілька. Угу. Ну, доволі. Але справедливі. Угу. А ви з України? Ні. Ти ж бачиш там а, прапорець. Бачу, думаю, може VPN поставили. Ні. У мене на цьому ноутбуці немає VPN. У мене на комп'ютері VPN не стоїть. Цікаво. Тому Чи? він дійсно показує те, що є. Ви як якось на українській так говорите спокійно. Без акценту навіть. Так, я ж українець. Mm. Ви як попали? Я не пам'ятаю пам твоє ім'я. Як звертатись. звертатися? Євгеній. Пам'ятаю морозе. Євгеній. Євген. Mm. Євген, я так звик. Я ж без більшу половину життя прожив в Україні. А це. В Росії. Mm. Ясно, ясно. У мене щось інтернет трохи підвис. Я... Якщо в тебе є якісь питання, я знов. Це, в принципі. можу відповісти, то відповім. В принципі, от єдине питання, яке я хотів цей що задати вам, та й задавав, в принципі, це. Як ви туди попали, в принципі. Як попав е, в мене дружина, е, з, вона українка, але її батьки, коли закінчили інститут в Одесі, їх направили в Росію. І вона mm. виросла. Ну, вже маленькою повідомлення. Виросла. Ну, ми спочатку жили, потім батьки її померли, ну переїхали. Ну, житло було. Mm. Так її попав. Ну це вже було двох тисяч рік. Донька росла і так mm. Зрозумів. Да, в принципі, знаєте. Це... Давай, Євген, якщо зможеш мені відповісти, от, ти пам'ятаєш про газові волю? Війни? Війни. Газові війни? Це, яких років. Я не пам'ятаю звідки, але в мене от, е, залишилось пам'яті, коли Єльцин е, говорив, що Україна не платить за газ. Для, для мене це якось було не зрозуміло. Інформація, що Україна закупала газ в Росії десь 60% і 40% е туркменського газу. А Росія е туркменський газ був дешевше. Росія виставила ціну за, як за Російський. Е Відмовилася від того, що ми не змогли. Перекачати туркменський газ в Україну. Вибачайте, ви ж його собі взяли. От, я, от в мене таке враження. десь в пам'яті залишилось. Ти не знаєш цієї справи? Ну, це мені треба розбиратися самому, тому що мені тоді, напевно, ще не знаю, скільки навіть було. Ну, в общем, я і в школі, напевно, ще не, не пішов ще в школу. То це мені треба так. спеціально розбиратися. Ти... Не цікавився цим? Ці. Та й ви ж бачите, я більше по історії такі більш старі, ну, тобто там середньовіччя, до середньовіччя, після. А от, такі більш сучасні події. ну Банально мені не дуже з них цікаво, але, в принципі, якщо якась є нагальна потреба, то тоді я за них також берусь. Ну Тобто, якщо вони дійсно на, на, щось, на щось впливають. Ну, Добре. Да, бережіть себе, обережно будьте і... Добре. До чого? Ой, здравствуйте. Только сегодня смотрел ваш ролик. Это хорошо. Это еще как хорошо. Есть кого послушать и да, чему-то научиться. Да. Ну, рад слышать, что вам, что вам это что-то дает, в принципе. Это мне постоянно пишут, говорят, зачем, зачем это все. Ну что, вы делаете очень э, большую работу. Это очень важно. Очень важно. Мне кажется, Спасибо. Как Спасибо. Если бы в Израиле были такие э, блогеры, как э, вы, э, мне кажется, было бы замечательно. Ну, знаете, я думаю, тут обстоятельства зависит. Просто у нас тут такая ситуация, что у нас постоянные информационные атаки, невозможно отбиться, поэтому вот, знаете, на каждое событие появляется какой-то там противояди, я не знаю как сформулировать вот поэтому наверное у вас все-таки с этим легче и, и просто нету нужды в этом принципе у вас... Но нам, то, нам тоже говорят кстати как и у вас э, что у нас нет истории э, у вас нет земли ну в общем все-все-все это да, повторяется в принципе то же самое что вы там э... только вы все-таки в этом плане мне кажется довольно сильны плане знания своей истории, своей культуры, потому что сам народ даже, да, сам народ сохранился на протяжении тысячелетий, даже будучи э, вне своих земель, это уже говорит о многом на самом-то деле. Вот. Спасибо. Да, поэтому я, я думаю, люблю вас. Украину. Очень люблю Украину, смотрю вас, очень интересно, особенно с теми фактами, которые вы нарабатываете и показываете. Большое вам спасибо. Слава Украине. Я руем с вами. Берегите себя. Держитесь. Взаимно. Всего спасибо. Удачи. О, Морозенко, здравствуйте. Здравствуйте. <laughs> Смотрим ваши ролики. Лайк like вам. <laughs> Я сам <смех> из <смех> Грузии родом проживаю в этом. Буквально вчера смотрел пару. Ага. У Вас. Шикарно. Шикарно. У меня такой вопрос. Вы так молодо выглядите, но вы довольно старше. Сколько вам лет? 24. 24. Но выглядит да. на 19. Я тебе все равно. Спасибо. Мой земляк Ладо, Ладо, историк. Да, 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 да. Вас очень хорошо отзывается. Спасибо. У меня, у меня ролик с ним есть. Если что, можете глянуть там... Я вот хочу найти этого у вас, да? Я на вас подписан, кстати. Да-да-да-да-да-да. Да, вот. Там есть Но ролик. Когда я с этим вокс сам да. разговаривал, он как раз э, о, о вас говорил, да, и думал, надо послушать. Угу. о чем да-да-да. Оно, а оно я происходит. просто спросил у него, чтобы кратко сказал про историю Грузии, там он очень интересно все это, а я, а я дополнил это всяким материалом, там картами, документами. Ну, я вам скажу, что дякую вам за вашу працу. Вы Нет. делаете, вы история, вы создаете историю, ребята. Вот это блогерство, вот это вот ваше объединение, это ваша сила, это пример будущим поколениям, ребята. А мы у вас узнаем, мы познаем просто эту историю мы, правда, ничего не знали, оказывается. Ну да, да, да много нет, чего такого, да, много глаза. чего. Много чего, скорее того, от всех нас. Так что да. спасибо, очень так приятно что, слышать. Да. Поддерживайте Грузию тоже. Грузия в основном с вами. Есть там идиоты, которые больные. Ну, они везде бывают. Да, понятно, да. В основном, да. да мы, мы с вами, ребята. Помогаем и денежно, и, и так, и наши ребята там, я знаю, что воюют. Так что слава Украине, перемога да, за вас. Спасибо, Сокар, твоего спасибо. Удачи да, вам. Ау, <laughs>